Привет! Пойдемте я вам покажу наше улучшение в санузле. Первое. Керамогранитная столешница. Второе. На наших объектах мы сейчас устанавливаем везде... Как это? Вот мы. Второе. На наших объектах мы везде устанавливаем инсталляцию. И третье. Черная матовая сантехника. Очень красиво подходит под декор нашего санузла. Мы стараемся идти в ногу со временем и продумываем современные ремонты в наших квартирах.